Сказка «Забытая мелодия лиры». В далекой долине, где реки пели серебряными голосами, а горы касались облаков, жила девушка по имени Лира. С детства ее сердце билось в ритме танца. Она мечтала стать балериной. Каждый день Лира репетировала у зеркального озера, где отражение луны становилось ее партнером. Однажды, прыгая через ручей, Лира оступилась. Травма ноги оказалась роковой. Врачи сказали, о профессиональном танце придется забыть. «Ты можешь учить других», — предлагала мать. Но Лира разорвала пуанты. Ее мечта рассыпалась, как рассветная роса под солнцем. Девушка спрятала балетную пачку в старый сундук, заменив ее фартуком садовника. Она ухаживала за розами, чьи шипы напоминали ей о боли. «Ох, танец умер», — шептала она, срывая лепестки. И даже звезды теперь молчали. Однажды в саду появилась старушка с посохом, который был усыпан ракушками. «Почему ты запретила ветру играть с твоими волосами?» — спросила она. Лира расплакалась, рассказывая о сломанных крыльях. Старушка протянула ей сухую ветвь. «Сломай ее». Лира повиновалась, и внутри оказалась полая трубка, издавшая нежный звук. Музыка не умирает, она просто меняет форму. Улыбнулась старушка, исчезая. Лира вырезала из ветви флейту. Первые ноты были громкими, как слезы, но постепенно они сложились в мелодию, грустную, но полную надежды. Она играла у озера, и вода начала танцевать под ее напев. Рыбы выпрыгивали в ритме, ивы склонялись в поклоне. И Лира поняла, ее танец теперь живет в музыке, в звуке. Лира стала странствующей музыкантшей. Ее флейта будила забытые мечты в сердцах людей. А когда кто-то спрашивал, не жаль ли ей прежней жизни, она отвечала: «Я не отказалась от мечты. Я научилась слышать ее шепот в другом языке».